Приветствуем наших дорогих подписчиков! В этом видео мы бы хотели рассказать вам о наших паровых 3D каминах Fireplace, о том, как они работают, чем заправляются. Для работы камина нам нужна розетка 220 вольт, а также вода, которая очищена от накипи. Мы предлагаем использовать вот эту воду Light Proterra. Она уже нами опробована, она не оставляет накипи. В этом случае ваш камин прослужит намного дольше. Камин управляется либо с помощью панели управления, либо с помощью пульта управления, а также есть модели, которые управляются голосом. Принцип работы парового 3D камина – это ультразвуковое распыление. Вода превращается в мелкие частицы пара, которые не оставляют конденсата на мебели. И вы смело можете располагать его под телевизором. Самое главное – это соблюсти рекомендуемую высоту не менее 40 сантиметров. Для заправки камина нам понадобится чистая вода без накипи и шланг, который идет в комплекте. А также этот камин можно оснастить дополнительной функцией подключения к водопроводу. И камин будет автоматически набирать воду тогда, когда ему это понадобится, без вашего участия. В камине у нас есть два отверстия – fill и drain. Fill используется для наполнения воды, а drain используется для слива воды. Воду нужно сливать, когда вы не пользуетесь камином больше, чем 1 неделя, либо когда вы переносите камин с места на место. Сейчас мы покажем вам, как заправить камин первый раз водой. Для этого нам нужно вставить шланг в отверстие fill одним концом. Второй конец мы отправляем в бутылку с водой. Затем мы нажимаем включение и кнопочку наполнения водой. Все, процесс наполнения запущен. В первый раз потребуется около 5 литров воды для камина длиной 1000 миллиметров. Затем в процессе работы нужно будет доливать примерно около 2 литров воды. Время работы камина на полном баке составляет около 14 часов. На панели управления мы можем видеть уровень наполнения. Да? В данном случае сейчас горит кнопочка middle, то есть это значит, что уже средний уровень наполнения воды. Вот, и теперь мы можем наблюдать, как начинает испаряться вода и красиво подсвечиваться. Камин автоматически прекратит забор воды, когда будет полный бак. Также на панели управления мы можем менять цветовую температуру и высоту пламени. То есть в данном случае мы можем поставить на максимальную высоту пламени с помощью этой кнопочки, либо на минимальную. Все, у нас уже бак полный. Теперь мы просто достаем этот шланг и закрываем отверстие. Также в наши камины Fireplace можно добавить дополнительную функцию, это голосовое управление. Можно автоматически наполнять камин, менять цвета. Сейчас мы вам это покажем. Hello Fireplace. Yes, master. Power on the fireplace. Fireplace is power on. Fill water. Yes, please insert the water pipe. Fill water in 6 seconds. Все, процесс наполнения водой запущен автоматически. Сейчас мы с ним немного пообщаемся. Hello Fireplace. Yes, master. Color switching. Yes, switching color. Эта функция позволяет переключать автоматически цвета. И сейчас в камине присутствует 32 оттенка цвета. Hello Fireplace. Yes, master. Max Fire. Fire maximum. Min Fire. Fire minimum. Color Green. Yes, master. Color Yellow. Yes, master. Color Orange. Yes, master. Switch off the fireplace. Fireplace